Аскариды и острицы – это самый распространенный вид паразитов. Они могут паразитировать не только в кишечнике, но и поражать внутренние органы. Во время миграции, когда мигрируют их личинки в легкие, в мозг, в сердце, в печень, в почки, поднимается температура 37-38 и сопровождается сухим кашлем, из-за чего чаще всего мы предполагаем, что у нас бронхит либо простуда. Вот такой вот препарат тригелем очищает организм и выводит паразитов за 16 дней. Для подробной информации проходите по ссылочке в шапке профиля, расскажу, как приобрести в вашем городе.